Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости канала. Сегодня будем дезинфицировать курятник вот такой вот штукой. Называется генератор пари в йоду, йодная шашка. Очень хорошо помогает при респираторных заболеваниях, для профилактики. И уже когда птица приболела, чихает, хрипит, вот это то, что нужно. Это уже третий день я обрабатываю. Сейчас покажу, как это все происходит. Еще вот купил вот такую вот серную шашку. Но это надо без птицы. Она убивает все микроорганизмы. Ну, не все. Скорее всего, все не получится. Но большинство. И насекомые, и вредители. Хотя у меня их нету. Но в профилактических целях очень неплохо обработать. Кстати, почему называется погребок? Потому что для подвала в основном используют. От плесени, от всяких разных грибков ненужных. Так. Сейчас будем показывать, как это все работает. Вот такая вот упаковочка. Внутри вот содержимое. Такой как порошочек. Сейчас открою. Это как фитилечек, вот такая штучка. Так, вот мы поставили на фольгу, поджигаем. Вот горелочка. И вот такая вот красота пошла. Еще одну. О. Так, и здесь одну поставил. Вот этот дым заполняет помещение, птица дышит. Да и самому полезно продышаться, если насморк, если болеешь. Вот такой вот у нас здесь туман. Не надеюсь, у меня несколько чихает, что это все пройдет. Это уже третий день. Пишут, что очень хорошо помогает. Посмотрим. Пока еще рано делать выводы. Ну и рекомендуют это делать раз в 3 месяца. И птица ваша вообще болеть не будет. Будет здорова, будет вас только радовать. Ну, испытаем, расскажем вам, как оно, что оно. Здесь вообще отлично. Фу. Все, на этом буду заканчивать, чтобы не задохнуться здесь. Здесь очень такой уже насыщенный запах йода. И на следующий день запах этот остается. Не знаю, мне кажется, что на неделю он останется. Ну, в принципе, для обработки, для профилактики и написано для лечения. Посмотрим, как оно. Ну, буквально несколько штук чихают там, хрипят. Может, им поможет это. Все, всем спасибо за просмотр. Может, для кого-то это видео будет полезным. До новых встреч на просторах Ютуба.